Добрый день, мои дорогие друзья! Вы на канале Астрология доступна каждому. Меня зовут Оксана Семенович, я автор и ведущая этого канала, я ведический астролог. И тема сегодняшнего видео — прогноз на октябрь 2025 года для восходящих стрельцов, а также для солнечных, для лунных стрельцов. Если вы знаете точное время своего рождения, то в таком случае вы можете узнать свой восходящий знак. Как это сделать, я рассказывала в видеоинструкции, которая у вас сейчас появится по ссылке в правом верхнем углу. И ссылка на эту видеоинструкцию будет также в описании, в комментариях к этому видео. И в описании, в комментариях к этому видео будет ссылка на мой сайт, где можно записаться на курс по ведической астрологии, либо на личную консультацию. Если вы не знаете точное время своего рождения, для каждого знака зодиака расписаны даты под каждым видео, в каком знаке зодиака было Солнце в те или иные дни. И тогда вы можете смотреть прогноз по дате своего рождения. Ну и если вы знаете, в каком знаке по ведической астрологии у вас Луна, то для Луны тоже можно смотреть прогнозы. Также я хочу напомнить о том, что мне очень важна ваша поддержка, комментарии, лайки, обратная связь. Поэтому, пожалуйста, не забывайте ставить лайки, не забывайте оставлять комментарии, подписывайтесь, если вы не подписаны. И любая ваша поддержка — это помощь в продвижении канала и стимул для дальнейшего развития. Теперь давайте говорить о том, что же ожидает стрельцов в октябре 2025 года. С 3 октября по 24 октября прекрасный транзит. Меркурий пойдет по 11 дому гороскопа. Меркурий указывает на то, что, ну, конечно, как планета информации и коммуникации, на то, что у вас будет интерес к темам сообществ каких-то, к темам счетов, карточек, может быть, наград, достижений. Но помимо этого Меркурий здесь формирует комбинацию на то, что вы можете получить какое-то повышение в работе, в том числе уровня оплаты труда, либо, может быть, премию какую-то вам выпишут, либо, может быть, какую-то награду, либо еще что-то такое. То есть это достижения какие-то. 11 дом — дом наград, дом достижений, дом дополнительной прибыли, дом друзей, дом сообществ, подарков, поэтому, может быть, и подарки какие-то. Также Меркурий в этот период может давать такую тенденцию, что вы с помощью своих партнеров по браку и личной жизни, то есть с помощью мужа или жены, парня, девушки, можете войти в какой-то новый круг общения. Ну, я бы не сказала, что он там какой-то значительный, ну, может быть, богемный, может быть, тусовка какая-то. И также можете познакомиться в этот период с друзьями ваших партнеров. Но еще есть тенденция, что ваша команда, в которой вы состоите, это может быть рабочий коллектив, это может быть бизнес-партнерство, что эта команда может тоже получить какую-то награду, получить какое-то достижение, либо может быть общая какая-то премия и так далее. И помимо этого, такой транзит может указывать на заключение партнерского соглашения, то есть может быть бизнес-партнерство какое-то. Если у вас есть план, то это период может быть заключение бизнес-партнерства. 7 октября будет полнолуние в вашем 4 доме гороскопа. 4 дом у нас отвечает за место жительства, транспорт, недвижимость, внутреннее ощущение счастья, взаимные отношения с ней. И полнолуние в 4 доме гороскопа может означать поездку, какую-то перестановку дома, в некоторых случаях продажу квартиры, машины, продажу земли, может быть, у мамы какие-то перемены по полнолунию в 4 доме гороскопа. Также 4 дом — это дом внутреннего счастья, ощущение внутреннего счастья, нашего психологического состояния. Поэтому в момент полнолуния может как-то поменяться ваш настрой психологически, могут какие-то события произойти, которые на него повлияют. С 9 октября по 2 ноября в ваш 10 дом гороскопа зайдет Венера. Венера будет в 10 доме гороскопа в знаке своего падения. И Венера может указывать на то, что кто-то может вмешиваться в вашу работу, какие-то люди, либо в вашу работу, либо вам как-то подпортить могут пытаться репутацию, ваш статус, вот как-то вмешаться. Транзит Венеры по 10 дому гороскопа может также указывать на то, что вы свои накопления, достижения можете демонстрировать. То есть это может быть какой-то, опять же, конкурс, это может быть какое-то соревнование, это может быть предвыборная гонка. Это что-то вот такое, когда вам нужно доказать, что вы там прекрасный специалист, либо что вы прекрасный кандидат и так далее. Также транзит Венеры по 10 дому гороскопа может давать в работе период фотосессий, видеосъемок, а может быть, нужно будет на работе там
перестановку какую-то делать, то есть такой дизайнерский немножко транзит, может быть униформу какую-то примерять и так далее. И еще может быть период исправления каких-то ошибок. Кстати, вот больше такие вот какие-то конфликтные ситуации в работе могут возникать с женщинами, либо по вопросам финансов. А также может быть что-то связанное с едой, может меняться режим питания на работе, либо может быть, если у вас доставка, то может меняться как-то режим доставки еды на работе, либо, допустим, наоборот, вы узнаете, что у вас будут организовывать какое-то питание на работе. Это тоже может быть по транзиту Венеры по 10 дому. С 17 октября по 16 ноября в ваш 11 дом гороскопа зайдет Солнце, и Солнце может прояснить какие-то вопросы, связанные с сообществами, с наградами, с достижениями, со счетами, с карточками. Также Солнце в 11 доме гороскопа указывает на то, что ваш руководитель, если вы в подчинении находитесь, работаете, может запрашивать у вас результаты вашей работы, либо может вам каким-то образом указывать что-то на то, сколько вы зарабатываете, или на то, какие у вас премии. Может быть, вы будете как-то разбираться. Также транзит Солнца по 11 дому гороскопа может давать какой-то даже наложение запретов со стороны руководства на то, что вы там, допустим, пользуетесь какими-то картами, счетами, либо, может быть, социальными сетями. Если вы в институте, то точно так же. Но еще этот транзит Солнца по 11 дому гороскопа может указывать на появление новых друзей через учебу, на появление нового круга общения через какие-то путешествия и так далее. То есть в целом тут еще есть тенденция на то, что у вас такой как будто бы предотпускной сезон, как будто бы вы вот еще чуть-чуть поработаете и начнете отдыхать. Вот такие тенденции по этим транзитам. С 18 октября по 11 ноября Юпитер заходит в ваш 8 дом гороскопа, и это он будет в прямом движении до 11 ноября, а так он будет в 8 доме гороскопа до конца года. Вообще Юпитер один раз в год меняет знак, но в этом году у нас уникальная ситуация. Юпитер в мае перешел в знак зодиака Близнецы, а теперь уже он опять меняет знак. Но это ненадолго, то есть до конца года Юпитер будет в вашем 8 доме гороскопа, до 11 ноября только в директном движении. Что дает Юпитер? Во-первых, он шел по вашему 7 дому гороскопа и указывал на какие-то партнерские соглашения, вхождение в какие-то новые команды, возможно, либо достижение просто каких-то соглашений, в том числе, может быть, в личной жизни, в партнерстве, в бизнес-партнерстве и так далее. А сейчас Юпитер выходит из 8 дома гороскопа, и, возможно, какие-то договоренности могут прерваться. Может быть, вы вошли в какую-то команду и выйдете из нее, передумаете, например, в какую-то команду входить. Также транзит Юпитера по 8 дому гороскопа может указывать на то, что кто-то из стрельцов может продавать недвижимость, транспорт. Но опять же, Юпитер будет до 11 ноября в прямом движении, а потом в ретроградном. И, возможно, это у вас будет идея, возможно, вы начнете, допустим, процесс продажи, либо это процесс переезда какого-то, но потом это может затормозиться и только в следующем году возобновиться. Расширение количества таких, знаете, событий срочных каких-то, вот как я сказала, как будто бы вот-вот вам чуть-чуть рвануть, потом можно немножко отдохнуть, но это период стрессовый достаточно будет, когда Юпитер будет идти по 8 дому гороскопа, потому что это управитель всего вашего гороскопа, и, возможно, у вас будет погружение в тему каких-то налогов, эзотерики, психологии, каких-то рисков, тоже, может быть, просчет рисков. Но при этом транзит Юпитера по 8 дому гороскопа улучшает финансовую ситуацию ваших партнеров. Возможно, вы будете вкладываться в ваших партнеров. Я по транзиту Юпитера постараюсь еще записать отдельное видео, но в целом для вас это, конечно, не самый лучший на самом деле транзит. И если у вас есть в планах, допустим, какие-то переезды, продажи, покупки, то у вас в этот период до 11 ноября это реализуется. Но все-таки у меня есть такое подозрение, что некоторые могут начать процесс и не закончить. 21 октября будет новолуние в вашем 11 доме гороскопа. 11 дом опять наград, достижений, прибыли, дополнительной, карточек, счетов, сообществ и так далее. Поэтому новолуние в 11 доме гороскопа может указывать на повышение оплаты труда, либо на получение какой-то выплаты, либо награды какой-то, на путешествие, на вхождение в новый коллектив, регистрацию в новой сети, сообщество по интересам даже.
регистрацию в новой социальной сети, переоформление счетов, открытие бизнеса и так далее. С 24 октября по 23 ноября Меркурий будет в 12 доме гороскопа. И вот Меркурий тоже тенденцию эту подтверждает, разрыва соглашений каких-то с партнерами, может быть выход из каких-то команд, может быть расставание, разлука в партнерстве будет в любом случае какая-то дистанция. Но она бывает такая, что когда оба очень сильно заняты, это не обязательно, что все разъехались, а бывает так, что два человека очень сильно заняты, и у них очень мало времени на общение друг с другом. Также может быть какой-то поиск партнеров, либо поиск каких-то команд за границей, поиск единомышленников, может быть, за границей или в других городах. Транзит Меркурия по 12 дому гороскопа может указать и на поездки в другие города и страны по работе, либо поездки в закрытые организации, на заводы, либо в больнице, какие-то в санатории, именно вот связанные с работой, либо с общественным статусом вашим. Смена может быть работы, статуса, или же отпуск, отдых от работы. Ну и Меркурий в 12 доме гороскопа в целом повышает интерес к теме дальних поездок, других стран, городов, может быть организация каких-то поездок, может быть даже такой период писательский, когда нужно будет сочинять что-то, ну то есть вдохновение, какая-то муза посещает, и мы начинаем писать песню, книгу, курс какой-то начинаем писать и так далее. И с 27 октября по 7 декабря в 12 дом гороскопа заходит Марс. Марс в 12 доме гороскопа повышает спортивную активность, физическую активность, но также указывает на поездки тоже в другие города, страны, по вопросам, связанным с детьми, с деторождением, либо какие-то поездки на мероприятия, например, спортивные, то есть поехать в другую страну футбол посмотреть, поехать в другую страну на какое-то соревнование. Вот у вас такие тенденции. Кстати, и Меркурий тоже может быть какие-то командные поездки с целью там поехать на соревнования. У кого-то может быть недвижимость какую-то посмотреть, помещение какое-то посмотреть и так далее. Но Марс в 12 доме гороскопа, когда идет, нужно быть тоже внимательнее к, ну не здоровью больше, а именно избегать травмоопасных разных мероприятий, экстремальных видов спорта, не лезть туда, куда вы не знаете, где там опасно, не опасно. То есть такие какие-то опасные виды деятельности новые для себя особенно не пробовать, потому что Марс создает травмоопасную комбинацию в 12 доме гороскопа. Но в целом вот дает какие-то поездки такие, знаете, то есть может... Вот если вы фанаты, поедете куда-то футбол смотреть, то, конечно, вы тогда подеретесь с кем-то по такому транзиту. Но если так, то, конечно, это могут быть даже медицинские процедуры, то есть поехать на процедуру ЭКО, например, в другую страну, либо поехать в другую страну, чтобы сделать какую-то косметологическую операцию. Вот такое вот все может быть тоже по этому Марсу. Вот так, мои дорогие друзья, такой у нас с вами был прогноз на октябрь 2025 года для стрельцов. Я благодарю вас за поддержку этого канала в виде ваших лайков, комментариев и обратной связи. Но если вы еще не подписаны на этот канал, то, конечно же, приглашаю вас подписываться. И до новых встреч. Пока-пока.